Так, ну посмотрим. Ну, просто отвратительные карты. Какие плохие карты. Ставлю все. Окей, то есть мы все пасуем, да? Да ладно вам, не пасуйте. У меня ужасные карты. Там все плохо. Очень плохо. Все цифры разные. Плохие карты. Ну вас, ребят. Зачем ты снял рубашку? А я думал, у нас такие правила. Нет, и это наши правила. О, то есть вы сейчас раздеваетесь? Что? Нет. О, то есть никто не раздевается? Так, все, обратно в багажник. Извините. Ты просто постоянно это делаешь. Озвучено командой Виктория.